Уважаемые гости санатория, зачастую складывается впечатление, что отдых в здравниц – это скучно и чаще всего для старшего поколения. Но это совсем не так. Мы стараемся предоставить достаточно широкий спектр услуг, что отдых в санатории каждому гостю запомнился чем-то особенным. В нашем санатории работают аниматоры. Возможно, совершить экскурсию по уникальному дендропарку, заняться йогой, покупаться в бассейне, позагорать на море, посетить дискотеку. А также Пройти необходимый курс лечения, попить оздоравливающие коктейли, сочинскую минеральную водичку, словом поддержать свое здоровье. В нашем санатории также любят останавливаться корпоративные клиенты, проводить конференции, семинары, совмещать отдых с лечением. Для самых маленьких гостей у нас есть детский игровой комплекс на открытом воздухе. Также есть детская комната игровая, где ваш ребенок будет под присмотром воспитателя. Ну и, конечно же, для малышей с 4 лет разработаны уникальные медицинские программы. Забота о гостях санатория санатории «Знания» начинается у трапа самолета или перона вокзала. Трансфер предоставляется по желанию гостей. Санаторий знаний. Мы работаем для вас круглый год.